Hola, soy yo de nuevo, Xenia, la chica rusa que aprendió castellano viendo telenovelas. Hoy, pues hago un vídeo a pedido de mi amiga y suscriptora Anastasia, que me dijo que le encanta el cuento de los hermanos Grimm, Blancanieve y Roja Flor. Entonces he decidido contaros un poco sobre la historia de este cuento y luego contaros un cuento, como ya había hecho antes con el cuento sobre el príncipe rana. Y bueno, érase una vez que vivía una viuda bastante pobre que tenía dos preciosas hijas. Una de ellas era una niña con las mejillas sonrosadas y una niña alegre a la que le gustaba correr por el bosque, jugar con los animales que la querían muchísimo y confiaban en ella. Tenía unas mejillas sonrosadas y se llamaba Roja Flor. Y Roja Flor tenía una hermana, una niña de una piel blanquísima como la nieve, que se llamaba Blancanieve. Las hermanas eran inseparables, siempre andaban tomadas de la mano, andaban juntas, y su madre les decía que lo que es de una ha de ser de otra. Y las niñas contestaban: jamás nos separaremos hasta el día que moriremos. Y muy a menudo ellas se quedaban a dormir en el bosque sobre el musgo y nunca les pasaba nada malo. Su madre sabía que sus hijas eran amigas de todos los seres vivos, todos los animales, y nunca tenía miedo por ellas. Las niñas eran muy piadosas, muy pues amantes de la limpieza, siempre ayudaban a su madre a limpiar la casa, siempre le traían la leña para el hogar y hacían todos los quehaceres que hay que hacer cuidando de la casa, y lo hacían con mayor placer. Pero la Roja Flor era una niña más activa y feliz, y Blancanieves más tranquila y más pensativa. Por eso Roja Flor muy a menudo iba a caminar por el bosque o iba al río, y Blancanieves se quedaba con su madre leyéndole en voz alta algún libro. Un día, Blancanieves y Rojaflor fueron a por la leña al bosque, y caminando por ahí encontraron a alguien muy poco usual. De primera vista, las niñas no entendieron de quién trataba. Era un ser diminuto, pequeño, y saltaba de un lado para el otro. Y luego, al acercarse, las niñas vieron que era un enano con una barba muy larga. Esa barba se quedó atrapada en un hueco dentro del tronco del árbol, y cuando las niñas se le acercaban, el enano dijo: ayudadme, niñas curiosas. Sois muy feas, pero no tengo otra oportunidad, no tengo a nadie a quien pedirle ayuda. Mi preciosa barba se atrapó dentro del tronco del árbol y no puedo sacarla. Estaba yo recogiendo la leña para mi hogar, para hacerme una cena. Es que los enanos somos unos seres pequeños y comemos muy poco, no como ustedes, los humanos, que sois muy glotonos y muy grandotes. Bueno, las niñas, a pesar de que el enano era tan grosero, se apiadaron de él y decidieron ayudarle. Y intentaron tirar de su barba para liberarlo, pero por mucho que tiraban no podían liberar al enano. De repente, Roja Flor recordó que en su bolsillo llevaba unas tijeras pequeñas, porque a ella le gustaba bordar y utilizaba cada minuto de su tiempo libre para coser o bordar. Entonces sacó de su bolsillo sus pequeñas tijeritas y le cortó un trozo, un pedazo de barba al enano, liberándole así. Pero el enano ingrato
no les dijo ni gracias ni nada, sino dijo, ¿pero qué hicieron, niñas estúpidas? Mi preciosa barba ahora está estropeada. Tengo vergüenza de aparecer ante los míos. ¿Qué voy a hacer? ¿Qué habéis hecho? Os maldigo a las dos. Que os vaya muy pero muy mal. Y se fue el enano. Al día siguiente, cuando las dos hermanas pasaban cerca del río, vieron que algún ser pequeño está saltando sobre el agua y no podían entender quién era, y luego al acercarse vieron al mismo enano que lamentablemente se quedó atrapado por un gran pez. Lo que pasa es que el enano se fue a pescar y su barba se enredó con su caña de pescar, y el pez que él pescó era tan grande que se llevó junto así a la caña de pescar al enano. Entonces las niñas esforzaron muchísimo y pudieron salvar al enano cortándole otro pedazo de barba que se enredó en la caña de pescar. Y el enano ingrato otra vez maldijo a las dos y se fue. Y por la tercera vez encontraron a este enano, pues casi muriéndose en las garras de un gran águila que lo llevaba a su nido. Pero las niñas, que eran muy pero muy valientes, tiraron algunas piedras en dirección de águila, pero sin lastimarla, porque eran también muy bondadosas y no querían hacer daño al pájaro. Y el águila soltó al enano, que se cayó al suelo y se lastimó, y dijo, niñas malas, ¿qué habéis hecho? Ahora mismo estoy todo adolorido, no sé cómo podré llegar a mi cueva, a mi casa. Os maldigo a las dos. Y se fue. Bueno, pasó un tiempo, llegó el invierno y Blancanieves y Rojaflor estaban sentadas cerca de la chimenea junto a su madre leyendo un libro, y de repente se escuchó un sonido. Alguien estaba tocando la puerta y la madre de las niñas dijo, Blancanieves, ve a abrir la puerta, ve a ver quién es. A lo mejor es algún viajero que se perdió por el camino y no tiene dónde pasar la noche. Déjalo entrar. Blancanieves se fue a abrir la puerta, pero en vez del viajero vio a un oso muy grande. El oso dijo con una voz muy tranquila y muy dulce, dejadme entrar, no temáis, no soy un animal malo, no os voy a hacer daño. Estoy todo helado y tengo mucho hambre y mucha sed. Estoy muy cansado. Dejadme entrar, por favor, voy a pasar la noche aquí y luego pues me iré. Entonces las niñas sacudieron a su madre preguntándole qué hay que hacer, que es un oso y tienen miedo. Pero la madre dijo, no os preocupéis, niñas, dejadlo entrar, que es un animal bueno y tiene buenas intenciones. Entonces las niñas dejaron al oso entrar. Este entró, se sentó junto a la chimenea, y las niñas con el tiempo empezaron a jugar con él, a subirse a su espalda y hacer todo tipo de travesuras, tirarle del pelo. Y el oso, que era un oso muy bueno realmente, pues tenía una paciencia de ángeles y pues lo soportaba todo. Pero cuando las niñas pasaban de la raya, él decía, niñas, no me maltratáis, que cuando me maltratáis, a su novio matáis. Pero las niñas no entendieron qué es lo que quería decir el oso. Y luego, cada año, el oso en invierno venía a visitar a las niñas y ellas se acostumbraron muchísimo a él. Y un día el oso les contó una historia que en verano él está vigilando a sus tesoros, o mejor dicho, a los restos de sus tesoros de los enanos malvados
que le robaron sus tesoros. Es que en verano los enanos corren por los bosques y intentan robar el resto de los tesoros del oso. En invierno los enanos no pueden salir de sus cuevas, entonces los tesoros están a salvo. Y por eso en los inviernos el oso venía a visitar a Rojaflor y Blancanieves. Y bueno, luego las niñas entendieron que aquel enano ingrato que ellos habían salvado varias veces es exactamente el enano que robó los tesoros del oso. Y entonces un día las niñas iban por el bosque y vieron al enano corriendo y arrasando consigo pues todos los tesoros en un saco grande. Y entonces en algún momento el enano se tropezó y los tesoros cayeron al suelo, a la hierba. Y los tesoros brillaban tanto con la luz del sol que las niñas se quedaron fascinadas mirándolos. Y el enano dijo: niñas malas, otra vez me estás molestando. ¿Qué estás mirando con esas caras de bobas? Son mis tesoros, dejadme en paz voy a pues llevar a mis tesoros. Pero de repente apareció el oso bondadoso y al ver que el enano está maltratando a sus amigas Rojiflor y Blancanieve, él dio una patada al enano matándolo. Y de repente se convirtió en un príncipe hermoso y contó a las hermanas su historia. Lo que pasa es que el enano malvado hechizó al príncipe hermoso convirtiéndole en un oso y lo condenó a vagar salvajemente por el bosque convertido en el oso hasta el día que el enano muera. Y muriéndose, el enano liberó al príncipe de su hechizo. Entonces el príncipe dijo que le gustó muchísimo Blancanieves y quiere que ella se case con él. Y bueno, Blancanieves entendió que el príncipe es un ser muy bueno. Él lo había mostrado varias veces de varias maneras. Entonces ella aceptó su pedido y se casó con el príncipe. Y Rojaflor se casó con el hermano del príncipe. Las hermanas vivían muy felices hasta el fin de sus días y su madre también vivía con ellas y dos rosales hermosos crecían bajo las ventanas del castillo. Uno era un rosal de color rosa y otro de color blanco. Bueno, ese es el cuento y ahora os cuento un poco sobre su historia. Este cuento es más conocido en la versión de los hermanos Grimm y apareció en su libro Cuentos para niños y cuentos de hogar en el año 1827. Luego también apareció en el almanaque de Wilhelm Gauss. Pero la versión más antigua de ese cuento fue escrito, o sea, a lo mejor ella lo escuchó y luego lo anotó. Fue anotado por Carolina Stahl y se llamaba El enano ingrato. Y era muchísimo más corto que la versión de los hermanos Grimm. Todas las demás versiones se basan en la versión de Carolina Stahl. Y pues la trama del cuento Blancanieves y Rojaflor da muchísimo que hablar y sirve de inspiración a muchos artistas. Por ejemplo, el grupo musical alemán Rammstein ha hecho una canción que se llama Roten Rose, o sea, Roja Flor, Rosa Roja. Esa canción está basada libremente en el cuento de los hermanos Grimm y en el poema de Goethe, del que yo os hablaba en uno de los vídeos. El poema que se llama Rosa Salvaje
aquel poema, la partitura para la cual, convirtiéndola en una canción, hemos encontrado cuando me vino una muñeca Audrey Hepburn trayendo consigo esa partitura. Mirad cuántas coincidencias. Y en la descripción del vídeo os pondré un link al videoclip de esa canción, pues con la traducción al ruso. Saldrán subtítulos con el texto en alemán y la traducción al ruso, una traducción simultánea. Es un vídeo que yo he encontrado en internet. Y también ese cuento, Roja Flor y Blancanieves, sirvió para crear, por ejemplo, un anime japonés basado en muchísimos cuentos de hadas clásicos, y entre ellos había un cuento, Blancanieves y Roja Flor, y también en la descripción del vídeo os dejaré un link a este anime traducido a ruso, y si queréis vais a poder ver. También en los Estados Unidos salió un cómic que se llama Snow White and Rose Red, y cuenta la historia de Blancanieves y Roja Flor, pero en el mundo moderno. En Rusia había un diafilme, Roja Flor y Blancanieves, y en Alemania salió una película basada en el cuento Blancanieves y Roja Flor. También es muy curioso que existen varias traducciones del título de ese cuento a ruso. La traducción más famosa traduce el título del cuento como Беляночка y Розочка, pero también existe otra variante de la traducción que suena como Белоснежка y Краснозорька, y el tercer variante de la traducción que suena como Алацветик y Белоснежка. Fijaos qué curioso. Hay 3 traducciones de ese cuento a ruso, pero a mí me encanta la traducción que se intitula Беляночка y Розочка, y contándose esa historia yo estaba basándome en esa variante de traducción. Y ahora mi muñeca Rosa Isela, que interpretaba a Roja Flor, mi muñeca Siberia Iberia, que interpretaba a Blancanieves, mi muñeco Leto, que interpretaba la versión joven del enano malvado, y la estrella de este cuento, el oso Amadeus, os dicen hasta luego, hasta la próxima, y esperen que os haya gustado este cuento. Y ahora mismo voy a repetir lo mismo, pero en ruso. Здравствуйте, это снова я, Ксения, русская девушка, выучившая испанский язык по латиноамериканским сериалам, и мои кукольные помощницы Роса и Села и Иверия. Сегодня они решили откликнуться на просьбу моей подруги и подписчицы Анастасии и рассказать вам сказку «Беляночка и Розочка», и также рассказать об истории этой сказки. На самом деле, мне самой очень нравится эта сказка, и мы, пожалуй, начнем именно с самой сказки, а затем расскажем, как она создавалась, какие у нее были первоисточники и в каких публикациях можно было ее найти. Итак, давным-давно жила-была бедная вдова, и было у нее 2 дочки. Одна была румяная, краснощекая, и звали ее Розочка, а другая белая, как снег, и звали ее Беляночка. Во дворе дома вдовы росло 2 розовых куста, один белый, другой розовый. Беляночка и Розочка были очень дружны между собой и говорили, что никогда не расстанутся до самого дня своей смерти. А их мать говорила, что то, что принадлежит одной из вас, должно принадлежать и другой. Сестры всегда ходили, взявшись за руки, но по характеру были разными. Розочке нравилось бегать по лесу, собирать цветы и ягоды, и она была такая более веселая. А Белоснежка, Беляночка, она была более серьезная девочка и любила читать книги, любила вслух читать книги своей
маме или самой себе, если никого дома не было. Обе девочки были очень хозяйственными, они всегда помогали матери по дому и делали это с большой радостью. И летом Розочка следила за домом, а зимой Беляночка. Такое у них было разделение обязанностей домашних. И однажды зимой, сидя у камина и читая книгу в компании своей матери, они услышали стук в дверь. А было уже очень поздно, был вечер, завывала вьюга. Интересно, кто это, подумала Беляночка, и спросила у матери, можно ли пойти открыть дверь. Да, конечно, иди, это, наверное, какой-то заблудившийся путник, ищет приют себе на ночь. И Беляночка пошла открывать дверь. Но вместо спутника увидела медведя. Медведь аккуратно заглянул в комнату и сказал, извините, пожалуйста, не пугайтесь, я медведь не злой, я вам не причиню никакого вреда, просто я очень сильно замерз, и мне очень-очень хочется где-то переночевать. Пустите меня, пожалуйста, погреться, может быть, дадите мне чего-нибудь покушать, я переночую, а утром уйду. Беляночка испугалась, побежала к маме, и Розочка тоже, и стали ее спрашивать, что же делать. Но мама сказала, не бойтесь, девочки, пустите его, это добрый, хороший мишка, он вам зла не причинит, у него хорошие намерения. И девочки пустили медведя домой. Медведь отогрелся у очага, у камина и расслабился немножко, говорит, девочки, можете мне убрать остатки снега с моей шкуры? И они это сделали. Потом они сами привыкли уже к медведю, стали веселиться, играть, таскать его за шерсть, греть ножки свои у него в шерсти. А он, медведь, был очень добрый, терпеливый, и все терпел, и только иногда говорил, Беляночка, Розочка, дети, долго ли до греха, вы убьете жениха? Но девочки не понимали, о чем речь, на что намекает медведь, и продолжали играть. И так всю зиму медведь приходил по вечерам к Беляночке, Розочке и их маме, и они с ним очень подружились, и им было жалко, когда он сказал, что летом ему придется уйти. «Куда же ты пойдешь, дорогой медведь?» – спросила Беляночка. «Да, нам очень интересно», – добавила Розочка. «Понимаете, девочки, дело в том, что я должен охранять остатки своих сокровищ от злого гнома. Он когда-то украл у меня мои сокровища, но чуть-чуть мне удалось спасти. Летом я должен их охранять, потому что зимой гномы из своих пещер вылезти не могут. Земля промерзает, им сложно выбираться на поверхность. А летом они разгуливают по лесу и делают всякое нехорошее. Поэтому я должен идти беречь свои сокровища, а зимой я снова к вам приду», — сказал медведь и ушел. И так много лет, каждую зиму медведь приходил к девочкам играть с ними, разговаривать, рассказывать, как он лето провел. И так девочки росли, превращались в молодых девушек и продолжали дружить с медведем. Однажды шли они по лесу, мама их послала собрать дров для приготовления обеда и вообще про запас на будущее. Она не боялась никогда своих дочерей отпускать в лес, потому что знала, что они очень добрые девочки, очень любят природу, и все животные им доверяют, и дружат с ними, и вреда им не сделают. И вот девочки идут, и видят большое раскидистое дерево. И видят, что около этого дерева что-то там такое мечется, прыгает туда-сюда, а что непонятно. Подошли они поближе, смотрят, а это карлик, у которого борода застряла в расщелине дерева, ствола дерева. «Что с тобой?» – спросила Розочка. «Не видишь, что ли, противная девчонка? Моя прекрасная борода застряла в этом проклятом дереве, и не могу ее вытащить. Я просто хотел себе набрать хвороста, чтобы приготовить себе обед. Мы, гномы, народ маленький, мы едим очень мало, не то что вы, люди, такие большие и такие обжоры». «Ну ладно, я тебе помогу», — сказала Розочка и попыталась вытащить застрявшую бороду карлика из трещины в стволе дерева.
Но у нее ничего не получилось. Она позвала на помощь Беляночку-то тоже, попыталась, ничего не получилось. И тут Розочка вспомнила, что так как она любит шить и вышивать, она почти всегда с собой носит маленькие ножницы. И решила отрезать застрявшую часть бороды карлика, чтобы тот мог освободиться. Но тот вместо благодарности сказал: «Ах вы проклятые девчонки, да еще и страшные такие неприятные! Вы что натворили? Обрезали мою прекрасную бороду! Как я теперь явлюсь перед своим народом, перед другими гномами? Мне будет просто стыдно! Проклинаю вас обеих, чтобы вам было все плохо!» — сказал он и ушел. В другой день девочки гуляли на берегу реки. И вдруг увидели, что по воде что-то прыгает. Что это такое, думают они, а это гном. Оказывается, он решил пойти на рыбалку. Закинул удочку, да борода его запуталась в леске и в удочке, а рыба уже клюнула, потянула за удочку и за бороду и утащила гнома с собой. Девочки опять решили спасти гнома, и опять пришлось резать ему бороду, которая запуталась в удочке. Опять Розочка сделала это, и он снова неблагодарный сказал: «Вот гадкая девчонка, совсем меня без бороды оставишь! Какие же вы отвратительные люди! Уходите отсюда и желаю вам всего самого худшего!» И ушел. В третий раз девочки встретили гнома, когда его уносил большой страшный орел. Он его уже поднял в своих когтях и нес, но девочки решили его спасти. Они кинули камнем в направлении орла, но так, чтобы его не задеть, не причинить ему зла. Ведь они любили всех животных, в том числе и орлов, и не хотели ему вредить. Орел испугался, выпустил из когтей гнома, тот упал, ушибся и сказал: «Вот вредины, теперь из-за вас я весь побитый. Да чего же вы отвратительные, чтобы у вас все было плохо», и убежал. И однажды шли девчонки по лесу и видят, что гном, значит, тащит большинский мешок. И из этого мешка вдруг посыпались какие-то блестящие камушки. Смотрят они, а это драгоценные камни, которые блестят в солнечном свете. Им это так понравилось, что они аж застыли от удивления и стали наблюдать. А гном сказал: «Ну что, противные девчонки, что вы застыли тут с дурацким видом? Не видите, это мои сокровища, это я их тащу, и я их потащу к себе. А вы уходите куда подальше, уходите, не то вам будет плохо». Девочки испугались, но тут вдруг явился наш старый знакомый добрый медведь и сказал: «Я вас защищу от этого противного гнома», и пнул его со всех сил. Гном упал, ушибся и умер. И в тот же самый момент медведь превратился в прекрасного принца и рассказал девочкам такую историю. Однажды злой гном заколдовал его и обрек его на существование в образе дикого медведя до тех пор, пока он, гном этот, не умрет и смертью своей не освободит его от заклятия. Бывший медведь сказал, что только девочки относились к нему с такой добротой и лаской, даже несмотря на их шалости, когда они его немножко мучили, и он их очень полюбил. И если он и причинил зло, если он и убил гнома, то только защищая их. После этого принц сказал, что ему очень понравилась Беляночка, и что он хотел бы на ней жениться. Но Беляночка тоже за эти годы поняла, что принц прекрасный медведь и прекрасный человек, и согласилась. А Розочка вышла замуж за брата принца. И жили они долго и счастливо, и маму свою перевезли во дворец, и она еще долго жила вместе со своими дочками. А под окнами дворца росли два прекрасных розовых куста. Один розовый, другой белый. Вот такая история. Ну а теперь расскажу вам немного о том, как появилась эта сказка. Вообще-то, та версия, которую я рассказала сейчас, это версия братьев Гримм. И опубликована она была в их сборнике «Детские домашние сказки» в 1827 году. Также эта сказка появлялась в альманахе Вильгельма Гауфа. Но самый первый вариант этой сказки назывался «Неблагодарный гном».
и его записала Катарина Шталь. И уже все последующие варианты сказки основывались на этой ее первой версии, которая была гораздо короче, чем сказка братьев Гримм. Даже и сейчас сюжет этой сказки «Беляночка и Розочка» продолжает вдохновлять артистические натуры. Например, группа «Рамштайн» выпустила песню, основанную частично на сюжете сказки «Беляночка и Розочка», а частично на том стихотворении Гёте, о котором я вам рассказывала, помните, в видео о таинственной партитуре. То стихотворение о дикой розе, на основе которого была написана песня, которую мы нашли на партитуре у куклы, которая похожа на Одри Хепберн. Если не помните, можете найти среди моих видео. Это не так уж давно появившееся видео, называется «Таинственная партитура». Но кроме этой песни, ссылку на которую я оставлю в описании видео, есть еще и японское аниме «Беляночка и Розочка», которое вышло в серии аниме по классическим европейским сказкам. И тоже я оставлю ссылку на это аниме с переводом на русский язык. И песня «Рамштайн» тоже будет с переводом, субтитрами на русский язык. Я видео такое нашла в интернете. Большое спасибо тому, кто делал литературный перевод. Ну и также сказка о Беляночке и Розочке вдохновляет американских создателей комиксов, которые не так давно выпустили комикс Rose Red and Snow White, то есть Розочка и Беляночка, в котором пересказывается эта история о Беляночке и Розочке на современный лад. А в Германии вышел фильм «Беляночка и Розочка», а в Советском Союзе был диафильм с таким названием по этой сказке. Что интересно, существует несколько переводов названия сказки на русский язык. Мне больше всего нравится «Беляночка и Розочка», но также есть «Белоснежка и Краснозорька» и «Белоснежка и Алоцветик». Вот столько вот разных вариантов перевода. Вот, надеемся мы, что вам понравилось это видео, эта история о сказке «Беляночка и Розочка». А сейчас мои кукольные друзья, они же артисты, Роса и Села, Северия и Верия, маленький кукол Лето, который исполнял роль гнома в молодости, и замечательный поэтичный медведь Амадей хотят с вами попрощаться и сказать «Hasta luego, hasta la próxima».